О, Кошелешенька, привет! Ты где был? Привет, турки! Я вот на ферму ходил. Ну, мне так человеки, по крайней мере, сказали. И я там увидел очень странное, маленькое, желтенькое, такое миленькое существо. И оно мне такое говорит. А я ему говорю, давай дружить. А он мне говорит. Я ему говорю, давай дружить. Ты, наверное, такой, как я. А он мне снова говорит. А я ему снова говорю, ну давай дружить. Ну что ты не понимаешь? А он мне снова отвечает. Так вот, мне бы очень-очень сильно хотелось бы узнать, кто это такой. И мне бы хотелось узнать, как его нарисовать или изобразить. Или все мне интересно, в общем, про него узнать. Короче, мне нужна твоя помощь. Мне нужна ваша помощь. Пожалуйста, расскажи мне про него все и помоги. Вот так вот. Кошелеша, тебе же интересно узнать, кто это такое, кто его родители, что с ним делать, и можно ли с ним подружиться? Конечно, мне интересно узнать все об этом существе. Как его рисовать, и кто оно такое, и почему оно такое. Мне интересно совершенно все об этом существе. Ведь оно меня так заинтересовало. Прям капец. Если тебе интересно это все узнать, то мне надо сейчас сходить и позвать маму. Кошелешенька, привет! Привет. Юлиана сказала мне, что тебе очень нужна наша помощь. Она просила, чтобы я тебе помогла решить какой-то интересный для тебя вопрос. Это действительно так. Юлиана мне сказала, что ты сегодня гуляешь и заинтересовался одним очень интересным для тебя созданием земного происхождения. Да? Ска- Можешь мне сказать, кто это? Хорошо, давай мы сейчас посмотрим, кто это. Судя по тому, как описала его Юлиана, это, наверное, создание цыпленок. Скажи, а тебе интересно узнать, кто его родители? Кто мама, кто папа? Как они выглядят? Конечно, мне очень интересно узнать про это создание совершенно все. Это курочка. Это мама цыпленка. Она поет вот так. А это папа цыпленка, петушок. Он очень рано встает, голосисто поет, чтобы все рано проснулись и занялись своими делами важными. А поет он вот так. Курочка несет яйца, а спустя некоторое время из яиц появляются пушистые, шустрые, замечательные цыплятки. Скорее всего, именно с ним ты и пытался подружиться. Лешенька, скажи, это именно то создание, с которым ты пытался сегодня подружиться, познакомиться? Да, это без сомнений не то. Это без сомнений был цыпленок. Ты хочешь научиться его рисовать? Конечно хочу. Я хочу его изображать в любом виде. Он мне так понравился. Хорошо, тогда сегодня я тебе покажу, как его можно просто и быстро нарисовать. Цыпленка нам понадобится. Альбомные листы бумаги, резинка и простой карандаш, баночка с водой, гуашевые краски. Для того, чтобы скомбинировать цвета, надо взять палитру, или же можно это сделать на листке бумаги. Понадобятся кисточки разного калибра.
разные по толщине. Желательно натуральный ворс. Лучше и удобнее рисовать. Для того, чтобы нарисовать цыпленка, цыпленок у нас будет мультяшный, мы сначала нарисуем его в простом карандаше. Цыпленок у нас будет иметь форму круга или овала, это уж как получится. Сначала мы рисуем туловище, потом рисуем глазки, они будут круглые. Для того, чтобы глазки были более живыми, мы рисуем еще в серединке дополнительно меньший круг и оставляем белые блики. Когда глазки будут выглядеть как живые. В виде треугольника рисуем клювик. Лапки рисуем остренькие, маленькие. Рисуем крылышки. И для того, чтобы наш цыпленок был поинтереснее, рисуем ему чубчик. Такой гребешка у него еще не может быть. А теперь все это будем раскрашивать краской. Для того, чтобы краска ложилась лучше, кисточку немножко намочим. Раскрашивать мы начнем с глазок. Рисуем сначала черной краской серединку глаза и обводим контур. Даем немножечко подсохнуть. Иначе, если не дадим подсохнуть, краска просто потует. Взять другую краску, кисточку обязательно каждый раз промывать в чистой воде. Немножко убирать воду. Для того, чтобы раскрасить цыпленка, мы будем использовать ярко-желтую, можно сказать, лимонного цвета краску. Для начала мы обведем контур желтой краской и потом потихонечку, аккуратно разрисуем цыпленка в середине. Вот приблизительно так это будет выглядеть. В процессе работы. Введем чубчик ему сейчас. Сначала будем накладывать основной тон. Просто чисто желтый, потом добавим немножко цвета другого. Здесь будем добавлять чуть-чуть, чтобы цвет был посочнее, поярче. Гуашь очень достаточно быстро сохнет. Все остальное дорисовывать будем достаточно быстро.
Возле глаза ногти высохнут, тоже как-то надо немножко поаккуратнее рисовать, чтобы не испортить, чтобы не залезть на уже нарисованное черным цветом. Ничего страшного, что зарисуем клюв, потому что потом мы его будем прорисовывать оранжевой краской. Приблизительно так получается цыпленок. Даем подсохнуть, а пока можем спокойненько нарисовать лапки желтым цветом немножко другого оттенка. Нечто среднее между коричневым и желтым. Я его так для себя иногда называю кукурузный цвет. Соблюдем лапки. Вот так получаются наши лапки. Теперь, чтобы цыпленок наш был чуть-чуть поярче, этой же самой краской можем сделать контур, выделить, будем так говорить, края. Он будет посочнее и поярче. То же самое будем рисовать гребешок. Обязательно линии могут быть слишком тонкие, но желательно, конечно, чтобы они не были слишком толстыми. Нарисовавший контур основной, мы можем чуть-чуть сейчас прорисовать крылышки. Я люблю так делать для того, чтобы оно выглядело более объемно и более правдоподобно. И будет похоже на перышки. То же самое тут серединки сделаем. Не забывайте убирать лишнюю краску. Да уж точно не потечет, не размажется. Будет выглядеть супер-пупер замечательно. Сейчас, когда мы закончим прорисовывать перышки, мы обязательно нарисуем клювик. Клювик у нас будет в виде треугольничка, не слишком большого. Можно так подрисовать. Так, смываем краску и берем краску оранжевую. Рисуем симпатичный треугольник и скрашиваем середину. Для того, чтобы у нашего замечательного цыпленочка было прекрасное весеннее, летнее
просто прекрасное настроение. Мы сейчас сделаем травку. А для того, чтобы травка получилась поинтереснее, мы сейчас смешаем с вами два цвета. Возьмем лимонный такой яркий желтый цвет и добавим немножко темно-зеленого. В итоге у нас получится такой красивый салатовый, можно так сказать, цвет, или такой цвет яркой зелени первый. Мешаем. И будем рисовать травушку, муравушку зелененькую. Так, травку можно рисовать несколькими способами. Можно просто сделать вот так. Лапка у нас тут немножко зарисовалась, но он же бегает в травке. Поэтому можно так. Ничего страшного. А можно рисовать травку еще вот таким способом. Прорисовывая практически каждую травинку. Будет очень похоже на настоящую траву. Нарисовавши травку, мы сможем нарисовать с вами еще и какие-то красивые цветочки. Больше похоже на натуральную. Прорисовываем ее темно-зеленой краской, и когда каждая травинка будет выделяться на зеленом фоне, как самая настоящая трава живая. Будет смотреться как живая, если будет прорисована. Приблизительно. Чтобы украсить рисунок цветочками, мы используем цвета красный, малиновый, он же розовый, и синий. Подожди, под лепесточки круглой формы. А можно нарисовать лепесточки, похожие на василек. У нас получится некое подобие василька. Вот так приблизительно рисуются васильковые лепестки. Видите, этот цветочек у нас будет синего цвета. Так, еще несколько лепесточков и будем рисовать розовый. Там лепесточки сделаем чуть-чуть другой формы. Вот такой получился у нас цветочек. Смываем краску. И рисуем вот такую форму в виде капельки. Видите, у нас все цветочки будут разные немножко по своему внешнему виду. Чем больше разнообразия цветов, тем
в лучшем настроении. У нас самих и у нашего цыпленка. Я думаю, что Кошелёше тоже понравится то, что мы нарисовали. Он же хотел научиться рисовать цыпленка. А теперь, чтобы закончить до конца рисунок, я думаю, мы можем себе позволить смешать синюю краску и белую краску. У нас получится такая нежно-голубая, и мы сможем нарисовать. Можем нарисовать так мало зеленый. Синий чуть-чуть добавить. Сможем нарисовать облачка. Облачка будем рисовать приблизительно вот так. Вот такой получился у нас цыпленок. Такая получилась природа цыпленка. Вот, Кошелёша, принимай работу. Понял ты рисовать как цыпленка? Или нет? Расскажи, пожалуйста, нам сейчас, если сможешь. Ну что, Кошелёша, что скажешь? Ты понял, как рисовать цыпленка? Тебе понравилось? Да, я все понял. Мне очень сильно понравилось рисовать цыпленка. Я бы хотел попробовать рисовать еще много чего другого. Поэтому я хочу тебя попросить, чтобы ты научила меня рисовать, лепить и тому подобное. Мне очень нравится. Я думал, что получится гораздо хуже. Однако рисунок превзошел мои ожидания. Мне он очень сильно понравился. Ну а ты, дорогой зритель, не забудь поставить лайк, нажать на кнопочку подписаться и жмякнуть на колокольчик. А также до следующих видео. Пока-пока! Подпишись, если хочешь ты, оставь коммент и поставь здесь лайк. Ведь несложно взять мышку и кликнуть разок. Подпишись, подпишись. Стоп, секунду.